Еще раз вечер добрый. С вами Александр Янковский на канале Черноморской телерадиокомпании. Вы смотрите наш телемарафон «Единая страна. Единая краина. берги в лет». Какими бы ни были сложными военные события в нашей стране, когда-нибудь все равно, я надеюсь, настанет мир. И мы тогда снова будем иметь главную проблему, а точнее две проблемы, которые донимают нас и соседнюю не очень-то мирную страну. Первая проблема – это, конечно же, дураки. Но о второй проблеме мы поговорим с Лаврентием Царуком, юристом, общественным активистом. Добрый вечер. Добрый вечер. Лаврентий также инициатор коллективного иска «Киевляне против Киев Автодора». Да. Лаврентий, скажите, пожалуйста, вот «Киевляне против Киев Автодора» означает ли это, что вы вообще выступаете против ликвидации Киев-Автодора как такового? Ну, э, как вам сказать, э, мы, мы против, конечно, этого киева Автодура в том виде, в котором он есть сейчас. Этот киева Автодур, по нашему mm -hmm. мнению, по мнению большинства киевлян и, и тех э, людей, которые приняли участие в, в этой инициативе, он использует свои средства неэффективно. Э, скорее всего, мы так предполагаем, что эти деньги в основном разворовываются, а вместо этого дороги делаются плохого качества. То есть чиновники Киева-Автодора не выполняют, по нашему мнению, законы и конституции, mm -hmm. не выполняют свои обязанности. И именно поэтому, чтобы их заставить выполнить свои законы, мы и сделали такую инициативу. Если в процессе этой инициативы окажется, что Киев-Автодор станет банкротом, потому что нас mm -hmm. пугали о том, что как же так, если будут люди подавать много таких исков о компенсациях и не хватит денег у «Автодора» со всеми рассчитаться? Он же обанкротится. Мы о, говорили, вот... прекрасно, пусть он обанкротится, ага. и тогда, может, это даже и к лучшему будет, потому что мы будем строить тогда компанию с нуля, чтобы э, не перенеслось из старой этой компании все вот эти знаете, Вот, вот теперь вот расскажите, я понял, вот это все. Лавренди, пожалуйста, расскажите, что означает вообще ваш коллективный иск? Да, что он означает? Ну, идея такая у нас родилась, когда был всплеск в прошлом году, весной, как только сошел снег. Я помню эту в замечательную да. весну. И оказалось, что вместе со снегом сошли дороги. Вот. Которые были построены за многомиллиардные деньги, к евро 2012. Да, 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 да. Оказалось, что их нету. Все дороги разбиты, люди терпели страшные неудобства и, конечно же, имели огромный материальный ущерб. Тогда. О, oh, mm -hmm. я сейчас и попрошу режиссера. Вы найдите нам, найдите нам картинку киевских дорог. Это, я думаю, апрель 2013 года. Да, тогда э, возмущение mm -hmm. общественное достигло своего пика, и в том числе и у нас вот э, мы сделали такую инициативу киевляне против киевтадора. То есть мы решили э, попробовать заставить чиновника mm -hmm. выполнить свои обязанности. Путем предъявления коллективного публичного иска. А почему коллективного? Вот скажите мне, как юрист, да. А почему коллективного, а не индивидуального? Когда там, допустим, 50 или 100 или 200 человек, владельцев автомобилей, у которых разбита подвеска, там, я не знаю, сдутые колеса, еще что-то с их автомобилями произошло, подают индивидуальные иски. Чем лучше коллективный иск? Коллективный иск он лучше uh -huh. по многим причинам. Прежде всего, коллективный... Вот у нас, кстати, извините, сейчас продолжим. Да? Это. Да, это... Это Украина, дороги, я да, Украина ⁇ это то, что было с асфальтом. Могу а сказать, да, наверное, как кажется, раз, что это когда с... вот, со снегом вот наши... сходил и асфальт. Вот, вот все помнят эти ужасы, ага. наверное, как-то сейчас вздрогнул, так вспомнил какой-то и свой ущерб или своих близких. Я, я вспоминаю, как я ехал когда-то не, не так давно в Одессу и для того, чтобы по прямой там был этот отрезочек там 60 километров между Николаевской областью и Одесской областью, а приходилось делать круг где-то в 150 километров, чтобы объехать этот участок асфальта, потому что просто было невозможно проехать. Да, да, да. Но это, это лично это мои, было, да, это это такие впечатления. И, да. почему же? В чем преимущество коллективного? Mm -hmm. Сразу надо оговориться, что такого понятия, как коллективный иск, в нашем законодательстве нет. Но мы доказали право на коллективный иск. И мы можем так утверждать, что это первый коллективный иск в Украине. Угу. Вот. А Почему то, коллективный будет... иск лучше? Нет, не скажите, да. он будет иметь правовые последствия. Вот этот коллектив? Это и была цель наша. То есть, мы хотели постановить такой прецедент, угу. чтобы украинцы его использовали как механизм которым можно заставлять, можно и нужно чиновника выполнять свои. Вы термин. Вы подали такой коллективный иск. Сколько там людей под ним подписалось под этим иском? Иск? Э, чему сперва, вы пришли сперва 2700 человек пожелала в нем участвовать? Ближе к подаче. Угу. Это оформление документа. Лишь 22 Смельчака согласилось поставить свою подпись. Люди в основном боялись и не верили. Это же было был великий да. кормчий и любитель золотых батонов и земляных зайцев, Виктор, именно, именно. Люди, Виктор Ростовский. Да, люди люди боялись угу. расправы, боялись того, что у них будут неприятности судить со сластями, что-то доказывать. Другие просто не верили, что что-то удастся добиться, угу. либо это что-то изменит. Поэтому осталось только 22 человека судебный процесс в общей сложности длился год. Лишь вот месяц назад мы получили решение. За это время из этих 22 интерес утратили большинство ИСОВ к этому процессу. Но одного мы довели до финала. Вот, который до да очень... какого финала. Вы так не пугайте, что вы довели его до финала. Да, он получил компенсацию 32 тысячи гривен за а... как ущерб, как ущерб. Что с ним было? Есть, ущерб. Автомобиль или ущерб компенсации по здоровью нет? Автомобиль. С автомобилем да, что-то было. Коробка верно? передач разбита была, то есть на, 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 на оплыв такой ремонтники ремонтировали дорогу на проспекте Победы в Киеве, угу. вот и закончился рабочий день, они все бросили вот так и ушли отдыхать. Ну, не... нельзя же нарушать трудовое законодательство? Закончился рабочий день, все да, значит, но должна работа работать. Да, есть законы, которые говорят о том, что они должны обезопасить угу. место э, работы, потому что ведь дорога это не шутка и здесь э, цена не только денег на ремонт, но и цена может быть здоровье жизни. А... И, кстати говоря, в том месте uh -huh. за полчаса более десятка автомобилей получила ущерб, повреждения механические. Но а, в суд подал по вашим данным только один человек. Из этих? Да, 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 да. Только он, он сразу, он уже слышал о нашей инициативе, uh -huh. он присоединился к ней и оказался самым активным. То есть он ходил на все судебные заседания, он доставал все необходимые справки, которые требовались, доказательства. Потому что чиновники, конечно, делали огромное сопротивление, как явное, так и не явно. У нас судебная система сначала вообще не хотела этот иск принимать. Они думали, наверное, что мы как бы обломаемся, вот такой термин есть или как. Но мы были очень настойчивы. Это здорово, что вы были настойчивы. Но вот я сейчас себя ставлю на место этого человека. Я не знаю, сколько вот вы говорите, он ходил, собирал справки, да, то mm -hmm. есть на самом деле время, а время это тоже деньги. Вы считали приблизительный какой-то, знаете, денежный порог, после которого стоит заниматься этим делом? Потому что, да, например, mm -hmm. если ущерб составляет, ну, например, вот я сейчас думаю там царапина какая-то на кузове автомобиля, она стоит там ее заделать там 300 гривен, а я потрачу на это там 5 своих рабочих дней, то я заработаю за 5 дней гораздо больше, чем 300 да, гривен. Я да, я понимаю, о чем вы говорите. И, собственно, вот, вот то расхожее мнение, которое вы сейчас угу. привели, и не давало развернуть вот эти иски против дорожных чиновников. То есть статистика, почему мы еще решили пойти путем исков, угу. потому что э, чиновники автодора говорили, а против нас никто и не судится. Они, кстати, там все придумали такую схему, как с ними судиться. И она, сами придумали. Да, сами угу. придумали, ее провели в судах. И там нужно собирать много-много разных бумажек. И уже когда, грубо говоря, из 10 бумажек человек вторую получает через год, Uh -huh. то он понимает, что наверное этим заниматься не нужно обламывались uh -huh. вот, и собственно на этом вот чтобы разрушить эту схему вот автодоровскую чтобы разрушить вот это расхожее мнение что ничего не выйдет ничего не получится uh -huh. не нужно этим заниматься если я пострадал от властей от чиновников я должен как-то где-то заработать и сам себе я не должен с ними бороться. А ведь это же и причина, почему разгул такой произошел чиновничество. И безнаказанность, прежде всего, одна из причин, такая, наверное, главная, что они не уходят от реальной ответственности, потому что люди не заявляют к ним никаких претензий. Okay. Окей, небольшое, небольшое у нас сейчас видео о том, как ремонтируют дороги. Я даже не знаю, это Россия или Украина, на самом деле это не столь важно, где... А... Яма, в общем, заделка. И, по-моему, это как-то как у них есть такой термин, такой поверхностный ремонт дороги. Есть у нас, да? Ямочная. Ага, Кстати, яма. нигде в мире такого нету термина. А, а по-моему, они великолепны эти люди в оранжевых да. жилетах. Я думаю, что в принципе вот некоторые российские каналы они могли бы это показать, что это бандеровцы как бы прогрызают такие дырки, да, в, в асфальте, как бы, Кстати говоря, вот их. у нас на суде чиновники, ага. чиновники автодоровские. Говорили о том, что да, это вот у нас такое, мы мы герои, потому вот, что нет нету, что в нету условиях, денег, да? ага. мы в таких условиях так вот смотрите они стараемся... грунт там просто да засыпают да. Вот это, но в действительности это не так. Есть э, огромное множество исследований э, экономистов, которые показывают, что вот это uh -huh. это получается в три раза дороже, чем просто делать качество. Ну и конечно вот ямочный ремонт это огромное коррупционное поле, потому что uh -huh. при ямочном ремонте невозможно Проверить сколько же потрачено денег, мы это понимаем. Возможно, если ты вырезал грубо говоря квадрат, угу. вытащил и нужной там толщины, заложил угу. асфальт, и тогда ты можешь потом посчитать, сколько ушло асфальта, померять и все. А когда ямочный ремонт, мы не знаем, либо там конус. Либо там вот такая маленькая яма. А может Сколько быть, там яма туда? 8 метров. Да, да, вот в там полкуба метра асфальта uh -huh. или треть. То есть это просто неконтролируемый деньги. Это огромные коррупционные предпосылки. Нашим телезрителям напоминаю, что мы беседуем с Лаврентием Царуком, юристом, общественным активистом, ну, инициатором коллективного иска Киевляне против Киев Автодора почему интересно, даже если вы не киевляне? Вот эту эту, я так понимаю, инициативу ее можно распространить и на все этот остальные города. Да, этот это прецедент можно да, на. Это и была наша цель. Все остальные города Украины. Э, да, это mm -hmm. была наша цель. И вот, кстати говоря, вот этот победивший истец Дубровский и остальные сы, которые пошли в ИСК, это стоило ли это время? Они понимали, что неизвестно будет результат, но они понимают, что они первопроходцы, и они делали это не только для себя, чтобы получить свой учет, но и, конечно, в первую очередь это так. Но и для страны, чтобы добиться угу. этот прецедент, мы его добились и, конечно, его могут использовать теперь вот все теперь, украинцы. Вот теперь, сколько надо справок собирать? Уже у вас есть этот опыт и получение? Кстати, получил он уже деньги от Киев автодора Нет, они еще устраивают всяческие проволочки, но мы кассации, касации, апелляции, кассации, апелляции, все, все возможное делают. Ага. И сколько прошло уже времени после решения да, суда? после решения суда. На полтора месяца. А, ну пока еще как бы еще. Еще, еще нет, да. терпимо. терпимо. терпимо да. Хорошо. А, если мы говорим сейчас э, о том, что э, вот этот перечень документов, вы говорили, приблизительно там сам Киев Автодор, он установил, что приблизительно где-то 10 справок надо собрать, или больше. Ну, примерно так. Это я говорю образно. Вот Да, справок. я понимаю. Вот что сейчас, после этого судебного что процесса, этот да, да, что mm -hmm. он дал? Он дал простую схему: такую простую схему, как э, получить э, этот учеб. Мы ее после того, как все решения суда вступят в силу, мы ее изложим выложим в интернет, будем максимально распространять. Мы сейчас, кстати говоря, думаем об этом, как это сделать, чтобы максимально uh -huh. было хват, когда это лучше сделать. Подождать пока, потому что сейчас произошли в стране выборы, подождать пока новые чиновники зайдут и себя проявят, будут они воровать много или мало. Потому что тот инструмент, который мы получили, вот этот коллективный uh -huh. иск, это такое серьезное оружие борьбы с чиновниками, понимаете? И как его направлять лучше? Тут вот мы сейчас думаем. Но возвращаясь к тем, кто получил ущерб угу. от плохой дороги, он уже может предъявлять этот иск прямо сейчас. Для этого необходимо сделать следующее: первое, необходимо позвонить 02, вызвать 100, нам... 102, да, 102, ага. вызвать ГАИ, да. сообщить ему о ДТП. Дальше. Гаи оформляет. А вот дальше мы вот смотрите, дальше мы пойдем, э, я вам сразу задам угу. вопрос как водитель. Да, слушаю. Я позвонил на телефон 102. Да. Приехала Гаи угу. и Начала говорят, опа молодой человек, да, да, или там не очень молодой, так да. а вы же должны были, вот видите тут пункт в правилах указан, я да. сейчас его точно не помню. Неважно, неважно. Вы знаю, должны вы были предусмотреть, да, да. Да, да, что на дороге. Мы это истории. тоже, мы тоже это э, разломали. Это И, вот идите это сюда, из... отдайте ваше водительское Конечно, удостоверение, это одна из а потом придумок, получите через одна несколько из лет придумок вот. автодоровских ага. чиновников, которые им каким-то образом удалось провести через ГАИ, так. они предвидели, что люди будут сначала вызывать ГАИ, так. совершенно правильно, потому что нужно официально это оформить, вот и эта ГАИ приезжала и забирала права, пугала, запугивала и так далее. Мы по десяткам случаев таких мы обжаловали действия ГАИ, мы выиграли mm -hmm. это все в судах. И сейчас при новой милиции мы добиваемся уже от милиции, чтобы милиция постановила такое официальное разъяснение, что нет, это Неправильно это делать. Окей, они хорошо. не имеют права так делать. И об этом не нужно переживать. Они только запугивают. На самом деле все в суде разваливается. Хорошо. Вызывайте. Вызывайте. Хорошо, первый пункт. Да. Вызвали ГИ. Да. И, кстати, не сейчас они уже и так и не делают. Вот они уже, у них команда, видно, пропала. Где-то кто-то убежал в какой-то Лондон. Кто-то попал эту команду так за гражданами Украины поступать. Вообще они так уже практически не делают. Но даже если они вас у -у -у. запугивают... Улыбайтесь, смейтесь ему в лицо mm -hmm. и говорите, составляй бумагу, я тебя не боюсь. Значит, он составляет бумагу. Там самое нужно вот, э, схема ДТП, где указана яма, где указано mm -hmm. э, ваше повреждение. Дальше вы ставите в известность автодор, потому что по инструкциям он должен сразу туда выехать, но они не приезжают, думают, что если они не приедут мол, ага. то, то есть яичники имитировали раньше вызов автодора, угу. то есть тем водителям, которые ругались там с этим гаишником, что ты меня не запугаешь а составляй. Он говорит, хорошо, вызываем Автодор. Он вызывает Автодор, но Автодор почему-то не едет. Время уходит, чтобы человек ушел. Скажите, Лаврентий, пожалуйста, да. если если человек, вот он не знает, где это не его город, он не знает, чей это автодор, кому принадлежит эта дорога, ему надо самому узнавать или, или э, сотрудник милиции он сам знает, какой именно автодор поставить в известность. Да, сотрудник милиции обязан это сообщить по запросу угу. устному человека. Если же он откажется это делать, не беда. Значит, это можно сделать либо отправив письменный запрос в органы власти местные угу. вот того региона написать скажите мне кому принадлежит эта дорога угу. вот копия протокола прилагается либо э, сейчас уже много вот электронных вот обращений можно делать в интернете вот к властям угу. и они тоже дадут такой ответ вот такая справка нужна нужна справка об ущербе э, любому эксперту товароведу угу. обратиться либо угу. на СТО которая составит калькуляцию вот этот размер ущерба так. нужно ну, можно написать претензию к автодору ответственному, сказать: вот у меня вот такой черп, опровергните. Ну, и они, конечно, отказывают, а потом в суд. И Подавать потом в суд. Да, мы в суд. вот э, исковое заявление типовое выложим, э, и ну, люди и так могут к каким-то юристам обращаться. Короче говоря, э, это эффективный инструмент. Угу. закон работает то есть эффективный коллективный иск это эффективный инструмент заставить чиновника выполнять свои обязанности в данном случае мы заставили их выплатить компенсацию угу. потому что ну, они несут ну, угу. за это ответственность завтра может мы какого-то другого чиновника заставим что-то делать другое главное что главное что главное вступать в правовые конфликты с чиновниками то есть не угу. с дубинкой его бить а правовой должен быть конфликт а какая, Цель, какая красивая картина была бы да Дубинка или правовой конфликт. Потому О -о что я юрист, я легенд. Мне не нравится, не нравится когда дубинка. Да? Мне нравится самосуд, мне да. нравится дубинка, мне нравится правовая схема. Понимаете, мне нравится, когда э, мы загоняем власть все-таки в правовое поле. Угу. И кроме нас это сделать они сами не будут. Даже если там вот сейчас многие говорят: вот та вот э, власть же пришла, новая, наверное, это будет хорошая власть. Но откуда мы знаем, что их там много хороших? Может, а, их там мы, меньшинство. И мы даже не знаем, да. много ли там людей на самом деле поменялось в этой Конечно, новой власти, понимаете? особенно на да. Мы предполагаем, что сотни тысяч чиновников в Украине, да, это были в основном чиновники, наверное, связанные mm -hmm. с злоупотреблениями, там, с mm -hmm. невыполнением своих функций, ну так, как мы видим по ситуации в И сейчас какое-то количество хорошее туда пришло. Выиграют ли они сами там с этими плохими? Победят ли? Нет, им нужно помочь. Как? заставлять чиновника выполнять свои собственные законы, угу. используя коллективный иск. Прежде всего, вот мы доказали угу. эту схему и другие варианты, конечно, воздействия. Ну, легального. фактически ваш коллективный иск, он в конечном итоге превратился в, инди... в индивидуальный иск. Я правильно понимаю? Нет, он Нет? остался коллективный. Просто другим сам было отказано, угу. потому что они а. не ходили на судебное заседание. Они не предоставляли доказательств. И, кстати, я, я их совершенно не виню. И вот другие активисты. Mm -hmm. Винить людей нельзя, потому что э, это некоторое геройство конечно, то, что они делали уже, mm -hmm. подавая этот иск первые полгода, пока ходили там в большинстве. что что. Это мы делаем для, наверное, для Украины, для нашей Хорошо. страны. А, на не, небольшое еще небольшое вступление. Покажите, у нас есть скриншот сайта «Укр Яма. Есть у нас, да, такая интересная крымская инициатива пока там еще не было, да, пока там еще не было э, российских оккупантов. Так вот, ребята сделали такой сайт Украяма. вы знаете, да, об этом сайте? Да, это наши, ну, мы как бы все mm -hmm. вот, кто э, в этом работает, этот мы сайт, все перезнакомились. Mm -hmm. Этот сайт, собой. я так понимаю, позволяет еще до того, как человек попал в ДТП, просто увидел яму, может зафиксировать э, факт самого ДТП, если э, не ДТП, э, нарушение дорожного покрытия, да, mm -hmm. здесь этот сайт позволяет заполнить жалобу, да. Да, для, отправить ее в органы власти? Да, да, и отправить в ГАИ. В ГАИ. Ну, а ГАИ обязана уже сообщить о том, что какие ГАИ, меры приняты? ГАИ обязана потребовать от угу. Автодора поремонтировать э, дорогу. Вот, э, и, и все. Вот. Но дело в том, что вот в чем недостаток этого сайта. Я об этом разработчикам говорил. Потому угу, что это на наши друзья. Дело в том, что вот наши чиновники украинские, ну я думаю и там угу. и с ближнего зарубежья тоже. Они, знаете, вот когда с ними борешься типовыми методами, они вот как они находят вот, они да, как, грипп, контр... как как грипп, понимаете. То есть ты вот лекарство сегодня вот против гриппа угу. там одно придумал, он в следующем сезоне уже видоизменился, уже угу. это лекарство на него не действует. Так и эти чиновники. То есть вот здесь типовой инструмент, угу. вот типовая жалоба. И они сначала боялись, а потом они придумали какие-то mm -hmm. отписки, и уже вот э, динамика, результативность этого сайта падает. Э, очевидно, что для полноценной борьбы с чиновниками необходимо все-таки делать коллективные э, действия э, с целью, чтобы вот… Э, сбивать их с толку, то есть придумывать им каждый раз новые, новые штуки, новое потому задание, что они нов... будут защищаться, конечно. Но это обязательно mm -hmm. нужно делать, я вот рекомендую каждому каждому гражданину Украины этим заниматься, если у него нету времени, допустим, чтобы там присутствовать вот на всех заседаниях да делать вот такие вещи как коллективный иск угу. тратить на это там целый год у, у нас нашел или он боится там к, что надо тогда к президенту делать? или угу. с ним там судиться или там с высшими угу. то пусть выберет там какого-то чиновника из ЖЭКа вступит с ним какой-то в какой более локальный конфликт там заставит заставит их в подъезд какой-то да. дело в том что в процессе... Как было... говорил Александр Сергеевич Пушкин, коллежский регистратор, он самый низший да, чиновник, он все губернии диктатор, поэтому не всегда это так будет. Да? То есть самый простой, самое простое воевать самым маленьким чиновником. Лаврентий, вам спасибо огромное. Другого пути нет. Понял. Все, мы здесь, у нас времени, к сожалению, да, уже, время уже, к сожалению, истекло. Лаврентий Царук, юрист, общественный активист, инициатор коллективного иска «Киевляне против Киева автодорога». Да, находите нас в фейсбуке. Там вот, находите... У кого есть вопросы, пообщаемся в фейсбуке. Спасибо. Ну а в заключении этой части нашего телемарафона я прошу показать а, о том, как а, ремонтировать дороги Крым-Автодор, летом разбрасывая, посыпая дорогу песком, который был заготовлен а, к, зи, к зимнему сезону. Вот, вот так вот это все происходило. Ну типичная картина, да, у mm -hmm. нас они в суде, э, да, вот, ну я говорил об этом, что не говорю, что да, да, мы так делаем, да.